срок в американской тюрьме будет длинным. Трагицу ранее российские дипломаты вмешались в судьбу нашего... Остаться, блядь, посидеть с пацанами, пришлось пообещать, что это всем... Да ёб твою мать! Поворачивает на... Твою мать! Чего он долбанул? Сзади нас долбанули. Тише ты сиди тут. О, нихуя себе! На нахуй! Молодец! А кто виноват? Вот, а ёпта. Рыбак. Там где-то вот здесь. Ну, рыбачить. Опа! Ё-моё! Бля, пропусти вот эту москвичонку, бля. А? Сейчас, блядь, пизданет. Кто тебя? Все. Сказала, надо было там ехать. Ежегодная акция «Вклад кирпичный». Купи кирпич сейчас и храни его у нас бесплатно.